Значит, э, сейчас выбиваем сальники с заднего колеса. Некоторые используют, да хрен знает, что некоторые используют, очень многие разными способами пробуют их достать, у некоторых в результате лопается ступица. На днях мне посоветовали пластилином попробовать. То есть выходит, просто берете вот кусок пластилина, забиваете сюда и 10-м болтом лупите по нему, и сальник просто выпрессовывается сам по себе. Попробуем такой способ сейчас. Вот, и все, он выпрессовался. Только теперь надо поубирать вот этот пластилин, который остался тут, и все. Это было чуть трудновато. И все, и потом можно ставить новые сальники, потому что вот я пробовал выбить, я не помню, вот таким приколом, я не знаю, как он называется. Тоже сказали, что как-то попроще, быстро, но вот пластилин, он вообще отлично справляется. Вот это полностью пластилин уже. То есть вообще супер. Вот, пробуйте, ребята, как вам удобней. И там уже будет видно по ситуации.